расскажу вам об одной очень важной вещи, которая вам обязательно пригодится для снятия ваших влогов. И сегодня мы с вами поговорим о том, как из обычного микрофона петлички сделать беспроводной микрофон. То есть ваша камера сможет находиться в статичном положении где-то с триподом, да, и вы будете разгуливать вокруг нее, можете даже танцевать, все что душе угодно, и ваш звук при этом не будет пропадать, будет стабильным и будет хорошо прослушиваться. Дело в том, что с того момента, как я завела канал, а это всего лишь 3 или 4 недели, где-то так, я сразу же столкнулась с этой проблемой, и поэтому сразу же решила ее искоренить. И помимо того, что я заказала вот такой микрофон, да, который я вам уже продемонстрировала, сейчас я продемонстрирую вам еще коробочки. Я даже не поленилась, оставила коробочки, хотя обычно все это сразу в момент выбрасываю, для того, чтобы отснять этот материал. Да, микрофон называется Boye, B-Y-M-1, да, читаю на испанском. Но так как наглядно вы всю эту коробочку можете видеть, вы в принципе ее очень легко найдете, эту модель. Даже вам не придется ее искать, потому что все ссылки я оставлю вам обязательно в описании. Кстати, оставлю также код, при котором вы сможете получить значительную скидку. Итак, в коробочке у нас, что у нас было в коробочке? В коробочке у нас был сам микрофон, вот такой вот чехольчик, да, мешочек для транспортировки. Вот такой вот переходник, это уже для больших колонок. Сам микрофон. Отдельно у нас был зажим, и отдельно была вот эта вот салапа, да? Она называется так на испанском, честно говоря, даже не знаю, как она называется на русском, но смысл в том, что это вот тот самый наконечник из поролона, который подавляет лишние шумы. Также у нас была небольшая батарейка, да, кругленькая, как под часы электронные. Мы ее вставляем вот здесь, да, в наш блок. И сам блок оснащен вот таким переключателем. Если вы снимаете на телефон, то переключатель вы переключаете на нижнее положение. Если вы снимаете на камеру, то переключатель вы переключаете на верхнее положение. Это мы с вами разобрались с микрофоном. Теперь я хочу продемонстрировать вам тот самый аппарат, да, то самое устройство, которое нам с вами позволит сделать наш обычный проводной микрофон в беспроводной. Вот такие вот две волшебные коробочки с двумя Bluetooth устройствами. Все знают, что сейчас в век высоких технологий, да, можно подключить при помощи Bluetooth и колонку, и наушники, и телевизор, и все что угодно. Нам обязательно с вами нужны две коробочки, да, тоже модель и ссылку оставлю в описании. Заказывала на том же самом AliExpress. И они работают, кстати, несмотря на то, что они с AliExpress. А почему они две? Внутри вы найдете вот такое устройство. Их у меня два. Да, второе у меня подключено уже к камере, чтобы потом всем этим долго не заниматься перед камерой. Они в коробочке находятся вот в таком чехольчике, да, не знаю, чехольчик, не чехольчик, в общем, для того, чтобы не повредился он. Также вложена была аннотация, но она вам не понадобится, потому что это все вообще элементарно. И, естественно, должен быть еще кабель. Да, где у меня второй кабель? Второй кабель у меня уже подключен к камере.
Ну, он обычный кабель с джек разъемом, да, вот с таким вот кругленьким разъемом, он всем знаком. Смотрите, вот эту вот конструкцию вы сможете применять как с телефоном, так и с профессиональной камерой. Конструировала. Это конкретно уже, конечно, конструкция для моего мужа. Он у меня занимается парапентом, да, парапланом. И про эту конструкцию, если вам интересно, я могу рассказать позже. Вот. Но смысл в том, что я хочу вам рассказать про конструкцию, которая вам нужна конкретно для блогинга. Вот эта вот верхняя часть, да, она, конечно же, тоже вам сможет подойти для блогинга. Вот это вот брасо, да, вот этот вот рукав, он вам не нужен. Вот, поэтому мы его отстегнем. С телефоном это решается при помощи обычной плотной резинки. С камерой то же самое, да, если у вас нет отсека, как правило, вот под эти штучки отсеков нету, есть отсеки под адаптеры. Но мы сейчас с вами разговариваем конкретно по вот этим Bluetooth устройствам. Их у нас два, как я уже сказала. И как вы видите на коробочке, здесь написано, что это два в одном. Что это означает? Что вот это вот данное устройство, оно у вас будет работать как трансмиттер и как ресивер. Что означают эти слова? Да, ну, что очень созвучно, что на английском, что на испанском. Трансмитир на испанском — это передавать. И ресибир, да, это получать. То есть один из вот этих вот устройств, одно из вот этих устройств будет у нас в положении TX, да, трансмиттер. И мы его с вами подключим к нашему микрофону. У микрофона уже сразу идет джек-разъем, как у многих микрофонов, очень многих, да, в основном у всех микрофонов есть джек-разъем. Итак, мы с вами подключаем наш микрофон, подсоединяем его, вешаем петличку. Естественно, вы об этом будете заранее заботиться, и вашу петличку можно будет сохранить где-то, да, под одеждой. Здесь вот на самом микрофоне есть вот такой вот, как его сделать, чтобы вам было видно. То есть вы сможете его фиксировать на одежде. И второй, да, я вам рассоединять вот эту конструкцию не буду. Второй вы при помощи кабеля подключаете на вашу GoPro. Здесь остановлюсь буквально на секунду. Для того, чтобы вам подключить вот это вот Bluetooth-устройство к вашему GoPro, вам понадобится вот такой вот адаптер. Профессиональный, хотела сказать. Ну да, профессиональный родной адаптер от GoPro. К сожалению, GoPro такая камера специфичная, наверняка они это делают специально, потому что разместить вот такой разъем джек не стоит ничего. Но они специально размещают в своих камерах именно вот такой вот разъем. Поэтому этот адаптер нам с вами понадобится только в том случае, если вы используете GoPro. Если вы не используете GoPro, вы можете вообще забыть про эту часть видео. Итак, мы подключаем наш джек-разъем в наш адаптер от GoPro, который в свою очередь подсоединен к камере. Да, сейчас я ее оставлю вот здесь в покое, в статичном положении. И мы с вами попробуем включить наши два устройства. Мы при помощи удержания кнопочек, да, получаем вот такой вот сигнал красно-синий. Здесь, в принципе, тоже был такой сигнал, но они у меня быстро синхронизировались. Да, вот сейчас в данном случае мы видим, что они синхронизировались, потому что они загорелись синеньким цветом и моргают, да, в унисон. Оставляем один из наших, в данном случае, ресивер с камерой. И сейчас в режиме реального времени, да, удостоверьтесь здесь, что у вас правильно переключен переключатель
В моем случае это камера, потому что я буду снимать на GoPro. В вашем случае это может быть или телефон, или камера точно так же. И сейчас мы с вами попробуем в режиме реального времени отснять тестовый материал. То есть я сейчас подключу мою GoPro. Да? Я ее включила и попробуем записать видео. Записываем видео и заодно с вами слушаем звук. Вот сейчас уже звук пошел. Моя камера находится в статичном положении с ресивером. Я полностью не завишу, да, от этой камеры и могу отойти куда угодно. Сейчас я специально выйду из кадра, уже вернее вышла. Отошла на расстояние 2-3 метра. Могу отойти дальше, да? Но неохота мне выходить из комнаты. Просто хочу, чтобы вы поняли, что звук совсем не поменялся. Я потом вам приложу обязательно это видео. Не знаю в какой форме, но в любом случае вы его увидите, это видео. Итак, Тачан, я уже здесь. Вернулась в кадр. Что я вам могу сказать? Вот вам мой пример, вот вам моя наколка, да? Обязательно воспользуйтесь, это очень удобно. И обязательно ставьте лайки. И оставайтесь на канале, конечно же. Итак, как вы видите, на мне микрофон, на мне Bluetooth устройство, да, передатчик. На камере точно так же передатчик. И я нахожусь в городском парке. Сейчас полуденный зной. Как правило, здесь работает фонтанчик. Но сейчас почему-то он не работает. Но зато есть другие городские шумы. Машины и птицы, и так называемые чичарас, да, что с испанского переводится как цикады. Мне об этом девочки с канала в комментариях написали. Теперь запомню. И, собственно, это второй тест, да, уже уличный тест, для того, чтобы вы могли убедиться, что звук отлично поступает на микрофон, и качество звука достаточно хорошее. Сейчас в качестве эксперимента я оставлю камеру в статичном положении здесь на лавочке, где я сижу, и отойду в сторону того самого фонтана, да, вот, который находится сзади меня. Не знаю, видно вам его, не видно. Там струи воды, они из-под земли. И они как раз-таки создают очень большой шум, поэтому я пришла именно сюда. Ну ладно, не страшно. Итак, делаем тест на расстояние. Итак, мой микрофон на мне, да, передатчик на мне, моргает синеньким, другой передатчик, да, ресивер, который на камере закреплен, блок. Здесь я проверила, что у меня переключено на камеру, да, на съемки с камеры, и я пошла, отойду в сторону. Надеюсь, сейчас в этот момент не начнет работать фонтан. В принципе, уже не страшно. Попробую отойти еще дальше, да, вот к дереву. Я думаю, звук достаточно хорошо слышно, потому что мы находимся на открытом пространстве. Но если даже и не слышно, то в любом случае мы сможем с вами примерно измерить расстояние. Итак, мой тест я засняла на улице и дома. Думаю, вам было интересно. Оставайтесь на канале, подписывайтесь, ставьте лайки. И до скорой встречи. Чао-чао!